Всім доброго ранку! Наша програма Ранок на Алтаві». Шановні друзі! Бажаю вам гарного настрою, вдалого початку нового дня! Збадьорюємо вас, усіляко розважаємо, налаштовуємо на хороший день і наші гості нам у цьому допомагають. Ми вже анонсували, що сьогодні у гості до нас прийде прекрасна актриса театру імені а. Гоголя. І от ми раді її зустрічати. І вітати в нашій студії. Доброго ранку, Олександра. Добре. Це Олександра Галатченко, актриса Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Гоголя. Правильно? Так, да, все правильно. А, така професія цікава, суперечлива, і батьки майбутніх акторів по-різному реагують на вибір професії. Як реагували ваші батьки? Взагалі, ви з творчої родини? Е, ну, так, да, у мене отець фотограф, хоча не професіональний, він інженер по образованню. А мама закінчувала архітектурне відділення стрій. института, Но работает художником-модельером. Mm. Вот, шьет одежду, делает украшения. То -то тоже творческая профессия. Да, в принципе, мои родители меня поддерживали всегда. Александр, как вообще такое желание стать актрисой? Когда вы что вот это предназначение? В 7 лет. Моя мама играла в молодежном театре под лестницей под руководством Вячеслава Егоровича Бурлаки. Играла она там долго, лет восемь. И первая моя роль была в взрослом спектакле. Мне было семь лет. Роль была без слов, но довольно-таки весомая. И тогда я заразилась театром. А ну, потом была он? школа искусств. Ну, есть то ты -то выразила, что хочешь играть сама в театре. Да, именно. В театре. Про кино не мрели. Ну, кино как бы немножечко другая сфера. Мне кажется, кино легче все-таки. В театре ты переживаешь от начала до конца жизнь, сюжет какой-то. Твой актер, твой герой меняется, и мне хотелось просто вживую достучаться до сердец зрителей. Вот кино это все-таки искусство, ну то есть один раз записали кино можно повторять, а театр, спектакль это всегда неповторимо, всегда всегда что-то новое, ни один спектакль не похож на другой. А можна сказати, що кожного разу, як вперше? Звісно, Але спектаклі повторюються, так? Тобто, навіть ми сьогодні говорили про останню Любов Гецьмана, де ви граєте Мотрю, головну героїню вистави. Вона така, така вистава, вона час від часу повторюється саме в театрі. Так, да, у нас дуже багато якраз спектакль йде, доволі таки часто, хоча повний аншлаги. Так, постійно. Я можу особисто говорити про те, що дійсно аншлаги. і зали переповнені. На вашу думку, чому? Чому так ідуть на цю виставу? Так. Вона ж збирає. и далеко за межами Ну, знаю. она актуальна, эта тема сейчас очень да, интересна людям. Э, опять же, это режиссер новый в нашем театре, то есть его постановка новая, это его первая бачення, постановка, так? да, его видение. Ну, она масштабная, очень великолепный актерский состав. Вы сами видели лучшие так. актеры. А как вот для вас, кожного става, вы играете по іншому? Ну, тобто Пытаюсь находить. Ну, конечно, каждый раз я пытаюсь дергать какие-то свои ниточки души, чтобы каждый раз новую эмоцию подключить, конечно. В биографии Александры есть такой чудовый факт. Она закінчила. Э, ГИТИС. Да, Российская дуже, Театрального Искусства. Так, дуже відома. А, академия, на самом Ну, расскажите про свои навчання там. Чему не остались у Москве? Ну, в 17 лет я поступала в Киев. Хотела учиться в Киеве. У меня там много друзей, и мне приятен этот город. Но я не поступила. И на следующий год готовилась в Москву. И в Москву поступала в несколько вузов сразу, одновременно. И вот так получилось, даже к Захарову поступала, но Захаров меня не взял, вот. много Он брал только блондинки. На его курсе были только блондинки. Вот. А потом поступила к Парховщикову Александру Шаловичу, вот. И закончила. Сколько роки вы выучивалась? Пять роки? Нет, я поступила на второй курс а, на сразу. Второй? Это был добор. Вот, я поступила в 99 девятом году в сентябре в Москве у меня не было ни друзей, ни знакомых, но я обросла как-то и друзьями, и знакомыми. Вот. почему не залишилась? Не было такого бажанья, спокусы? Э, было желание, но на самом деле Москва, конечно, город тяжелый. Я забеременела и я выбрала родить ребенка. То есть я выбрала карьеру или ребенок. И я подумала, что в 25 лет родить ребенка это нормально. Даже в частном? Да, но на самом деле теперь я ни капельки не жалею, потому что у меня взрослая дочь, и тем не менее, работа любимая. То есть я ничего не потеряла. Ну а ребята, которые остались в Москве, не очень многие работают в театре, к сожалению. Вот мой однокурсник, тот, который мечтал стать режиссером, все-таки стал режиссером. Хотя к этому он шел 10 лет. Дуже так цік цікаво. Ну, дійсно, актором э, всі хочуть стати, але не кожен може. В силу деяких обставин э, взагалі, ну є дуже багато причин на то. Ви задоволені тим, що зараз маєте? Ну так, звісно, мені подобається. Хотілося б і Я як розвиватися. Хотілося ти Що так цікаво, де себе себе стати. Ну мені би хотелось в музикальному проекте поучаствовать, наприклад, петь вот э, э, в каких то перформансах молодежних. Э, Ну, то есть, всевозможно как-то развиваться и, может быть, даже рисовать. Музычные выставы не собираетесь работы? Хотелось бы попробовать со своим ребенком сделать спектакль, если честно. Сколько ей уже роков? Ей 10, будет 11 вот, летом, через месяц. Она уже проявлена Ну да, ей нравится, она очень ответственно относится к этой своей должности, вот, угу. играть в этом спектакле ей очень нравится ее очень принимает хорошо коллектив, они все заботятся, она такая дочь полка. Вона играла маленькую Мотри в "Останье Любви Гетсмана", так да. я ж подумала, такие две схожие актрисы, маленькая и взрослая. Я предложила это. Мотри хочешь повернуться? На самом деле это была моя идея, я предложила это режиссеру, когда мы на читке собрались, то первая сцена была явно со слов ребенка, и я ему сказала, что у меня есть дочь похожая на меня, он сказал приводи. І після першої зустрічі він сказав, що вона залишається на ролі. Навіть отримує гроші за это, mm -hmm. вот. це разове. Нещодавно я повернулася з екскурсії Полтавщини, ми відвідали Диканьку, Кочубеївські ворота, да, звичайно ж, да, да, Миколаївську церкву. Багато цікаво нам розповідали про Мазепу, про Полтавську mm -hmm. битву. І настільки мене ця тема зацікавила, я перейнялася. Нам розповідали, що на момент, коли все це зав'язалося, Мотрі було 16, да. а Івану Мазепі 62 два Okay. Yeah, Вы, да. Янченко, мотрю, разумеете? Конечно, понимаю, конечно. Я пытаюсь, ну вот когда играю эту роль, я тоже настраиваюсь на то, что она создала себе некий образ. Он э, с детства как бы общался с ней, и хотя они долго не виделись, она о нем думала, может быть, смотрела на портрет. Она верила в благородные вот, чувства, в любовь, в возвышенные чувства. Я думаю, что действительно у них были высокие отношения. Я верю в это, мне хотелось бы в это верить. Вот. И, но в нашей постановке режиссера хотел, чтобы Мотря была инициатором отношений. Чтобы она заразила его, она как бы в нем эту искорку зажгла. Вот. вдалось да да потому что на самом деле он мужчина был искушенный у него было так. много женщин он харизматичная личность Умин. интересная да и вначале он просто не принимает э, вот такое признание а потом она все-таки он понимает что она искренне его любит действительно чисто искренне детской такой светлой любовью Mm -hmm. Я б хотіла звернути увагу наших глядачів. У нас на відеостіні постійно з'являються фотографії. От до речі, зараз ми також можемо бачити фотографію з вистави Остання Любов Гетьмана», де Василь Голуб у головній ролі. Так Так, да, мені дуже подобається. Іван да, з Василем Голубом так. дуже дуже подобається, тому що він потрясаючий партнер. Він дає таку віддачу, він настільки наповнений, його очі настолько просто смотрят проникновенно, что от него легко отталкиваться и включать эмоцию. Мне очень с ним приятно работать. Я сейчас скажу про выставу, такой невеличкий спойлер, так в конце выставы не показывается э, доля Модри. Да, так? да. Мне уже об этом говорили. Ось, люди. а ну дуже, ну мы знаем о историю, те, то есть Це ж мені Наталка розповіла, вона да. пішла у монастир. Да. А взагалі, як, як би ви продовжили долю Мотрі? Як думаєте, що вона відчувала, коли ось так Іван Мазепа? ну, Можна сказати, що він її покинув? Ну так, да, відмовився від, відмовився да, від да, неї. Да, так. Да, да, да. Ну, Тут же повлияла как бы, ситуація з людьми, які осуждали. Да, это. Если бы не родители и не то окружение, которое осуждало их отношения, может быть, все было бы по-другому. На самом деле у нас в жизни очень часто наши поступки осуждают социум, и, к сожалению, мы ведомы. Но мне кажется, у них могло бы получиться, могла бы получиться семья, а главное, у Мазепа был бы наследник. Потому что у Мазепа, у такого Мужчины mm -hmm. нет наследника. Были дети, но они помёртвят? Да, да, да. Так и не осталось mm -hmm. наследника, прямого наследника. Вот, поэтому мне кажется, Мотри могла бы продолжить род Ивана Мазепы. Тоже интересно. Ты как же мы можем еще что-то и выгадывать да, додавать вас да. Да, да, в этом да. интересно, конечно, конечно. То, что мы ставили исторический спектакль на историческую тему. Это тоже интересно, хотя было очень много разногласий, очень много было споров. Вот дуже цікаво, як виглядає підготовка, репетиції, ось цей творчий процес. Очень процесс. много было много вырезано. Мы сидели, вот у нас есть застольный период, когда мы с режиссером читаем и вырезаем что-то, меняем местами. Очень много было даже вырезано. И, к сожалению, зрители многого не увидели. На самом деле репетиция ⁇ это самый интересный процесс. Когда спектакль уже появился на свет, в нем уже ничего не меняется практически. А вот во время репетиции ты имеешь право что-то добавить или что-то убрать или что-то предложить режиссеру. Вот с Сергеем Павлюком было очень интересно работать. Он выслушивал мнение всех актеров, он принимал какие-то заявки. Он вообще очень такой... Тоже харизматичный, очень энергичный человек вообще. Очень с ним интересно было работать. Например, моя дочь с ним работала вообще наедине. Когда он назначил ей репетицию, она сама пришла в театр, совершенно сама. Я не вмешивалась. И два часа он вот с ней работал. Я уже стала переживать, девчонок. да. Но у него прекрасное отношение к детям. У него у самого четверо детей. Вот он находит контакт с детьми. Вот, поэтому... Чудово. Очі світі це Мотря, одна із найулюбленіших ролей. А от, да, речі, ще одна фотографія. <laughs> така yeah. дуже командна фотографія. Олександра може бути і не тільки і таку серйозну роль грати, але вона грає у да, виставі за двома зайцями. Yeah. Да, і і в бримських музикантах я Шутаю, граю, наприклад. Ось. Ну, тобто <laughs> різний репертуар є ваш, ваші біографії, акторські. Які uh, улюблені ролі? Так, дійсно. Ой. Ну, в Боїнгі мені подобається Стюардеса Джуді. То есть она такая строгая, Чудово. она угу. пуританского воспитания, она хоть она... и чувственная, но сдерживает она себя, нимкень, угу. да, угу. нимкень от угу. да. Я сейчас помнятся про Франк... франкфургский на малье. Да, <связывая> да, да, <связывая> да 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 <связывая> да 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 И капуста. А кого хочется сейчас играть? Був пан, что есть роль у Мрии, она такая. Леди Макбет хотелось бы сыграть. Наверное. так. Да, даже вот меня сейчас тема интересует Марии Стюарт и Елизаветы. Или Марию, или Елизавету. То есть какую-то большую женщину, которая да, творила уже, историю? Уже, да, уже немножечко старше, уже ближе к моему возрасту женщина. Уже, может быть, которая борется со своим внутренним каким-то там э, миром, которая, которая целеустремленная и которая добивается своего. Вот как Леди Макбет, например. Ну, вот, кстати, мы говорим про женок, которые творят историю. Остання любовь Гетьмана, и вот Леди Макбет, Елизавета – Ви взагалі погоджуєтесь з тим, що жінки творять історію, конечно, конечно. тому що в останній любові гетьмана насправді керують не чоловіки, конечно, а все з подачі жінок з легкої конечно, подаші, Як говорять мужчина голова, а шея. жінка шея. Куди ж шея повернет, туди голова й буде дивитися. Тобто, конечно. це все жінки. Вони ну. створюють цю всю історію, ці всі політичні, навіть перепотії. Я думаю, що це все таки їхня заслуга. Уже звучала теза про те, що на репетиціях відбувається найцікавіше. І це, певною мірою, пов'язано кумедными кумедними якимись випадками. Ну, да. Якими можете з нами поділитися курйозами, а їх відбувається чимало, я знаю. От, наприклад, для мене я взагалі... Думаю, що не тільки на репетиціях, але і на основній виставі. І на виставі так. також. Для мене взагалі це щось дивовижне, коли от серйозна вистава йде, ну не можна посміхатися ні в якому разі все. Це так потрібно собою володіти, таку силу волі мати, щоб ну, не сміятися. Да, ну є прийоми, Можна кусати язик, наприклад, щоб не розсміятися. Но... О, ну, <риклад> будемо, будемо мати на увазі. Ну <риклад> дійсно, брошенное слово случайно, или какой-то казус на сцене mm -hmm. может вызвать смех, хотя, например, mm -hmm. роль драматическая, да? Взгадывайте какие-то такие казусы, что смогли бы прогадать. Ну, вот, ну, например, у нас в театре была, была репетиция Наиды, и проводила ее Кочевенко Юрий Владиславович. И когда он провел репетицию, он сказал, ну ладно, все свободны, остается светомонтировка. А кто-то повернулся и сказал, а кто такая светомонтировка? это светомонтировка, так, действительно. Це такий ми так, ми про, заговорили про вік. Uh, ну, Олександр, ви граєте 16-річну дівчину, yeah. uh, ну і взагалі різні є ролі. И вы прекрасно выглядаете, гармонично, я бы сказала, выглядаете в этой роли. Как за собой доглядаете? делиться же секретами. мы Ну, как нет. и все женщины, занимаюсь физическими нагрузками, слежу за питанием, вот и все. На самом ну, деле. А знаю, так нет, оптимизм. Так, и. не все, <laughs> щенки, это <совершенно. laughs> Так, ну, это такой комплимент, но але... все просто. Ну да, Больше все внимания, просто, никаких, на самом как... деле, оптимизм, нет никаких. Еще меня вдохновляет мой ребенок. Мне кажется, на самом деле, дети для женщины – это очень важно. Это такая маленькая миссия, которую должна выполнить каждая женщина. И когда ты смотришь на своего ребенка, ты видишь продолжение себя. Поэтому ты увековечиваешь свою генетику, ну, как бы передаешь все, что можешь, свои какие-то там секреты, мудрость, то, чему можешь научить. Вот ребенок меня вдохновляет. А я никогда не думала, кем бы могли стать, как бы на театр. Ну, я очень люблю животных. Я вообще в детстве хотела кинологом стать. Я разбираюсь в собаках и... Если бы за этого хорошо платили, я бы работала с животными. У вас есть собака? У меня была собака, я ее захотела в 12 лет, я ее сама воспитала. Она у меня э, афганская борзая, была для своей породы довольно-таки хорошо воспитана, знала много команд, ходила без поводка. То есть в 12 лет я захотела собаку, хотя до этого много находила собак. Ну, я бы хотела слышать лошадьми работать, например дрессировать их, кататься. То есть я бы с животными работала. Это вы же умеете дрессировать. <свят> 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 да, особенно больших животных. Мне нравятся большие Для женщины <свят> это очень хороший такой э, навык. Вот я, я так уважаю. А кто много гастролирует? Какие с погоды с часом? Ну вот у нас были гастроли в Чернигов, были гастроли в Херсон. Мы ездили на фестиваль Мельпомена Таври. Нас очень хорошо принимали, очень горячо. Это именно вот тот город и тот театр, где Сергей Павлю главный режиссер. Вот театр очень душевный, очень гостеприимный, э, фестиваль очень масштабный. Вот очень понравилось и город сам приятный. Я вот была вот два раза уже в этом городе, эм, опять же по по работе. По работе, так? Да, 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 Можно на и так. Сказать. Да. Эм, вообще нравится путешествовать. Ребенок со мной впервые путешествовал. Вот и в, в Чернигов, и в Херсон, и она вынесла тяжелую долгую дорогу мы добирались 12 с половиной часов в автобусе, но тем не менее она была весела, ей очень нравится в коллективе, ей очень нравится, что она как бы играет роль, что ей она приймает, ответственна, да, она ее так. очень принимают. Вот даже недавно у нас был спектакль, где за час до спектакля я поняла, что мой ребенок приболел, что у нее болит голова, что она сонливая, она легла на диванчике. Я думаю, как же так, через час играть? Но я побежала, купила там препарат какой-то да парацетамола содержащий чтобы сбить температуру и когда она вышла на сцену и отыграла сцену она воодушевилась она как бы взяла себя в руки отыграла прекрасно и потом забегает в гримерку и говорит, мама, мне 20 человек потрогала голову и спросила, как я себя чувствую. Я говорю, значит, не безразличны. Это прекрасно. Справжняя актриса, на самом Ну да. До речи, справжняя актриса, ну, взагалі, я зрозуміла, что вы можете много говорить про доньку. Как она сейчас поединяет школу, репетиции в театре, работу такую серьезную? Ну да, мы на самом деле начали год назад, в августе, репетировать. То есть у нее еще были каникулы, но она приходила на все репетиции, была в контексте спектакля, наблюдала за всеми. Вот. Она еще занимается на фортепиано, поет, вот, рукодельничает, тоже любит очень животных. Uh -huh. Ей нравится. Я считаю, что человек должен все время творить и что-то оставлять. Я борюсь с тем, чтобы она не сидела перед компьютером долго и перед телевизором, потому что я считаю, что это пассивное времяпровождение. Я считаю, что ребенок должен все время что-то творить. Ведь мама передалось наи Маму дивиться зараз? Я стараюсь. Нет, она еще спит. Она вот проснется, будет смотреть книгу, читать книгу или смотреть фильм. Я ей записала про королев, одна из рода Болейн. еще одна из рода Болейн. Ей тоже интересна эта тема. Сейчас мы стараемся вообще очень стараюсь выбирать, ну как бы, что ребенок смотрит, не все подряд, вот, чтобы воспитывать эстетический вкус. То есть вы рекомендуете, что-то с это то почитать это нам и нашим глядачам, что порадили почитать. Нам очень авторы, они так богато читают. Yeah. Мы думаем, что они знают все. Ну, no, мой любимый писатель, наверное, Джон Фаулс. Мне он очень интересен, yeah. потому что он пишет в разных стилях. У него интеллектуальная литература. Вот мне все его произведения нравятся. Ну, какого еще автора? Торнтон Уалдер я открыл такого автора американского. Кстати, у нас по его пьесе спектакль «Мыть життя». Mm -hmm. Очень глубокий автор, очень интересный, мне очень понравился. Ну, Достоевский, Гоголь, конечно же, классика. Так. А улюбленный письменник какой-то есть, вот кого постоянно прочитать, это, может, вообще книга какая-то? Ну, да. на Боков, наверное, Набок. Джон Фаулс, да. Так? Да. А <laughs> фильм? Фильм, ой, про кинематограф могу говорить вообще долго. А, так и кинематограф. <laughs> Очень много режиссеров любимых. Жить, да, да, да. Ну, как любитель. Я вообще а, мечтала то, бы. Вам подобается режиссерская работа? Очень нравится. Я смотрю именно фильмы по режиссерам. То есть наблюдаю их рост, наблюдаю стилистику. Из классики мне нравятся Антониони, Луис Бунюэль, Феллини, Тарковский, конечно же. Вот. Из современных режиссеров, э, ну, Дэвид Линч, наверное. Кто еще? Вот мне нравится София Коппола, два mm -hmm. ее фильма. Так. Последний фильм про Марию Антуанетту мне очень понравился. Вот. Братья Коины, Черный юмор, тоже нравится. Это два, два брата. То Инши, то Мачевский. Я всех. Так, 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 то Так цікаво, хочеться пос... говорити і е, так і хочеться витягувати з вас корисну інформацію. Ми не Хочемо вас відпускати так. насправді. Дуже цікаво, коли світяться очі в людини. Ти розумієш, що ти стикаєшся з іншим всесвітом, і хочеться більше взяти і дати якось принуди в цей цією, цією енергією. А ще хочеться в театр на виставу. Так, дійсно ну ми говорили багато про виставу остання любов гетьмана, де Олександр Галаченко грає Мотрю. До речі, 22 червня можна переглянути цю так. Виставу. Тому що ми збираємося, наприклад, да, це буде останній спектакль в цьому сезоні, поэтому я всім советую посітіти. Так, Спасибо. а потім, от а потім у вас канікули. Чим займаєтесь у oh. відпустці? Хотілось би, звісно, відпочити хорошенька, уїхати кудись із Полтави, розвлечься. Хочу поехать в Киев на фестиваль музыкальный атлас Weekend. Там так. будут прекрасные группы. Вот уже у меня друзья собираются. Вот. Ну хотелось бы на море просто валяться на пляже, читать книгу и ничего не делать вообще. Читать книгу и ничего на работе. Ну да. На да, да. А, а я вы только в... на три дня. Якому а музыку то Ой, музыку слушаю разнообразную, начиная от джаза, электронной, и, там и фанк, и трип -хоп, хоп. Ты Ты меломан. Да, я меломан, да. Это один из источников вдохновения. Музыка, я слушаю ее каждый день и, опять же, рекомендую своей дочери. Музыка, кинематограф, книги и друзья – это тот источник вдохновения, который меня окрыляет. Вот. Ну и друзья, да. да, друзья, с ними всегда приятно проводить время. Мне пример. еще очень интересно узнать, а чем вообще занимаетесь в Полтаве, кроме репетиции, кроме основного работы, есть еще какие-то захопления, может так? Ну вот я, например, играла в молодежном театре, театр «Такт» при пединституте. Да. Угу. Кстати, тоже играла исторического персонажа Варвару Репнину, тоже было очень интересно. Хотелось бы еще в каком-то проекте поучаствовать, может быть, даже в кинематографическом, может быть, даже в документальном кино. Ну, то есть хотелось бы развиваться. До речи, про кинематограф. То есть вы рассматриваете возможность сниматься в кино? Да, конечно же, конечно же. это за кастингом, возможно, а, у вас уже запрошивали <laughs> Ну да, но на самом деле это же нужно соединить время в театре, опять же, ребенка и выделить как-то время на все это, поехать в другой город и поучаствовать в каком-то проекте. Было бы интересно и в Полтаве снять какой-нибудь фильм. У нас очень много интересных тем. Опять же, Гоголь, я считаю, что так. опять же про Котляревского у нас нет фильма. Например, я считаю, что было бы интересно снять фильм про Марию Башкирцеву. Угу. Вот, например, тоже персонаж, который очень известный во всем мире, а у нас как-то вот мало уделено время, мест, ну как бы сюжет мало уделено. Ну, уваги. Да, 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 внимание, это, да, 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 да этому персонажу. Вот. Тому режиссеру. Опять вы же, нас Читы про... слухи. Да. Думаете, <laughs> про кого можно снять? Про кого ще? Про Марусю Чурай, Марушічурай, аптечні можна сняти ну, дуже багато Чурай. історичних українців, саме історичних видатних особистостей, які народилися, жили в Україні і які творили історію. Да, наша українську. наша земля дуже плодавіта на талантливих Так. Людей. Це такий історичний край. Насправді я після екскурсії ще раз це зрозуміла, тому так. що перед тим як їхати кудись за кордон щось нове дізнаватися про інші е, країни краї, потрібно треба... про свій край. Да, да, прежде всего, нужно, конечно. это Полтавую, Полтавщиную. Да, мне очень нравится Диканька. Опять же, вот места, где Кочубеевские дубы. Очень нравится опошня, их музей вот прекрасный. Mm -hmm. Ну, то есть, да, наш край очень красивый. И я всегда приглашаю людей из другого города отдыхать у нас в Полтаве, потому что у нас прекрасные места, экологически так. чистые, речка, свежий воздух фруктовые деревья прям в, <laughs> в городе. Мы заметили, что у вас много захоплень, <laughs> усе вас интересует, всем А Александра Галадченко и кухня – это совместная вещь? Да, конечно. Ну вы знаете, у нас как-то в роду все хорошо готовят. Никто никогда никому этого не учил, но как-то автоматически, мне кажется, любая женщина она умеет готовить. Просто нужно в себе найти это, потому что это тоже творческий процесс, это импровизация в какой-то мере тоже. Вот, мне кажется, вот даже мой ребенок, он присутствует э, при вот этой магии, uh -huh. вот, и она мне помогает. И... Акторская мастер на кухне. Конечно, За конечно. Да, это магия. Яка улюблена страва ваша? Ну, украинский борщ, полтавский борщ. Я почему то только хотела сказать, что, мабуть, борщ. Да. то мне так сдалось. Вот такая приверженка украинских традиций. И, ну, это, взагалі, очень приятно и очень... Дуже... Приятно, что вы приехали сюда, играете в местном театре. Да, вы знаете, захоплює. мне так на пишут. Я вот с ней переписывалась, все-таки остались друзья в Москве. И она пишет, что какое счастье, у тебя уже ребенок, ты у себя дома, вокруг тебя родные, близкие, и ты играешь все-таки в профессиональном театре. Так, вот. действительно. Вы смогли все поєднати в своем жизни, дуже гармонично и органично. Ну, кстати, вот такая ваша порада глядачам, сучасним людям. Что бы порадовали? Ну... Мне кажется, для того, чтобы что-то оставить в этом мире, нужно все время творить и помнить о своей миссии, потому что все мы для чего-то рождены и должны выполнить какую-то маленькую миссию. Вот мне кажется, нужно человеку открыть, понять и со свободным сердцем, со свободной душой тогда покинуть этот мир. Потому что на самом деле все мы смертны, все мы стареем, но то, что мы оставим какой-то след, пусть то развитие в культуре, в образовании, пусть даже просто вырастить достойного великодушного человека, это уже какой-то вклад в нашу землю. Я считаю, что просто нужно что-то каждый день создавать, быть созидателем. Вы надихнули, Надохнули <laughs> всю нашу творческую команду, надыхнули тех, кто нас сейчас дивиться, и по телевизору, и в интернете, онлайн. Особенно нас Ну Я ще останнє питання. Ми не могли не помітити вашого просто прекрасного, шикарного, дуже романтичного і навіть трішки історичного образу. Що це за образ? Мабуть, це з якогось вистави. <рес> ну, це нічого. Чи ви спектакль? також не будете да, по дійсно да, люблю длинні юбки, дійсно була б бы моя воля, я одівалася як девушка прошлого віку. Мені очень подобаються вот такі платья, прически. Вот. Мне кажется, это женственно очень. Мне кажется, в наше время женщины иногда забывают, что такое женственность, а мужчины, что такое мужественность. Поэтому нужно об этом помнить и нести. Женственно, женственность должна быть женственна. А мужественность мужественна, мне кажется, надо... Это об этом логично. помнить, да, это логично. Потому что сейчас немножечко стирается грань. сейчас стиль там унисекс в моде, да. А все-таки женское начало, оно гибкое, мудрое, оно чувственное, интуитивное. А мужское, оно более конкретное, ровное, да, такая янская энергетика. Это интеллект, это сила физическая, это стабильность. Женщина, она как вода, она перетекает, она наполняет мужчину, как сосуд. Вот. Мне кажется, вот тогда и будет в гармонии, когда мужчины будут мужественны, а женщины женственны. Возможно, слуха ты бесконечно. Так. Ну, такая, взагалі, мажорная нота нашей размовы. Ну, Будемо ще вас запрошувати, залюбки спілкуватися, бо впевнені у вас багато творчих планів і багато вистав, про які можна говорити безкінечно, як вже Наталка говорила. Тому приходьте да. до нас ще обов'язково. Да, на обов'язково підемо. Да, і речі, всіх гості города, я приглашаю да, До речі, спектакль. скажіть, який найближчий спектакль буде з вашою участю, крім там, останньої любові лісова, лісова, пісня? Це лісова, буде завтра. завтра. Я граю да, ну, Русалку Польову. Хто хоче особисто побачити Олександру Галатченко на сцені, побачити її чудову гру. Ви вже можете завтра завітати до театру і побачити лісову пісню. Приходьте до театру, шановні друзі. Ми нагадаємо, що сьогодні у нас в гостях була актриса Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Гоголя Олександра Галатченко. вам. Дякуємо вам. Нових успіхів, творчих, особистих, завжди гарного настрою цього блискувача. і натхнення. Спасибо. Тому що для актора це, мабуть, да. найголовніше. Це ну взагалі для творчої людини. Дякуємо на все добре. Дякую. Спасибо. Спасибо. До новых